массив льда, с которым мы работаем. Вот эта часть называется сало. То есть тот снег, который выпадает на уже замерзшую воду, и вода выдавливается сверху, и снег превращается в такую плотную массу. Они отличаются по плотности, по прозрачности, и они отличаются по способу обработки. То есть вот это так называемое сало, оно более мягкое, оно более податливое. Лед у нас, наоборот, он более такой жесткий, потому что это основной кристалл. Эта терка, она используется для того, чтобы когда блоки ставят друг на друга, чтобы между ними не было щелей, блоки таким вот образом обрабатываются. Вручную шлифуются, подгоняются идеальная поверхность и с помощью воды подклеивается, то есть вода туда подбрасывается. Вот у нас из таких вот саморезов, это самодельные всегда не бывают. Бывает одна, бывает две ручки. Кому как удобнее работать. Каждый мастер под себя делает. Мария, скажите, как называется этот инструмент? Инструмент называется стамески. Это специальные стамески по льду. Они похожи на стамески по дереву, отличаются они тем, что у них рукоятка более длинная, потому что нам больше замах нужен. Иногда у них бывают вот упоры, специальная пяточка бывает, для того, чтобы можно было и вот так вот работать. Чтобы можно было и так поддержать, и вот так вот поработать. У стамесок бывает самая разная форма. Тут мы видим, вот эта стамеска, она универсальная, я и выглаживаю, и, собственно говоря, снимаю какие-то небольшие объемы. Вот эта стамеска, она специально зубастая. Это для того, чтобы снимать большие объемы, она как бы скалывает, как бульдозер. Поэтому вот у нее такие вот острия. Вот эта стамеска — это что-то среднее между зубастой стамеской и обычной стамеской. То есть эти специальные вот пропилы, они даются для того, чтобы можно было тоже снимать побольше объема. Ну, на что-то среднее. И то, что она вот такая полукруглая, у нее получается объем снимаемый, он как бы немножко такой снимается, вогнуто, как бы канавкой снимается. Бывают еще самые разнообразные уголки. Например, вот этот уголок такой круглой формы, вот этот прямоугольный уголок. Бывает они на тупой угол, на острый угол. Вот. А вообще стамески у нас все очень острые, потому что лед, материал, который достаточно трудоемкий, поддается с усилием, с каким-то обработки. Поэтому используется сталь очень высокого качества, специальная. То есть мы шутим, что эти стамески не острее катаны японского меча. Скажите, и действительно очень опасно с ними работать, очень внимательно нужно, потому что все перчатки, вся одежда, она вся просто прорезается махом. Скажите, а в какую погоду удобнее работать, легче резать? Тут дело в том, что при погоде при разной лед себя ведет по-разному совершенно, смотря от того, какие задачи ты перед собой ставишь. Например, лед легко снимается, когда он более такой близок к нулю температуры, он вообще как масло становится. При температуре, чем холоднее, тем он становится жестче, тем он становится хрупче и больше скалывается. Но при около нулевой погоде тяжело работать, потому что тепло, потеешь быстро, жарко. Поэтому оптимальная работа где-то около 7 градусов, плюс-минус несколько градусов. Самый такой для нас температурный режим оптимальный. А в этом году лед откуда привезли? В этом году лед с деревни Пычанки, Завьяловский район. Он вообще самый хороший пруд оказался с чистым песчаным дном.